Уважаемые зрители, уважаемые подписчики канала Микола Рушница, люди, которые будут меня смотреть или нас будут смотреть. Я сейчас обращаюсь к вам. Прошли первые, пришел первый тур выборов на пост президента Украины. Выборы состоялись э, голосование состоялось. Проходят два кандидата. Господин Порошенко и господин Зеленский. То есть на самом деле эти два человека, два кандидата проходят во второй топ голосования. Количество процентов, которые они набрали в данном конкретном случае, уже не имеет никакого значения. Мы просто должны знать, что несмотря ни на, все, ни на что, несмотря на давление, на компроматы, которые вбрасывались перед выборами, на давление группы людей, которые настроены таким образом, чтобы Украина вернулась или вернуть в Украину под юрисдикцию, явную или неявную Россию, она на самом деле провалилась, потому что действующий президент Украины, кандидат на пост президента Украины, прошел во второй тур. И теперь наша с вами задача всех грамотно и мудро. Проголосувати во втором турі. Вот це для нас на сьогоднішній день самое главное. Поступаємо традиційно, о чому я ніколи не устану говорить в своїх відео. Зберігаємо спокій. Але не забуваємо чистити кулемета, тому що ми переможемо. Слава Україні! Всім привіт! Мене звати Василь, канал Інтервата. Сьогодні перше квітня і хотілося можливо з вами трошки і пожартувати. Але судячи по вчорашньому дню, зараз і не до жартів. Україна зробила свій вибір. Є українці, які готові голосувати по приколу. Тому у нас є три тижні для того, щоб мобілізувати свої сили і в квітня, в другому турі, зробити все, що перемогла Україна. Шановні блогери, у нас з вами дуже багато роботи. тому закачуємо рукави і працюємо над нашими українцями. Ми програли бій, але ми точно не програли битву. Ми її виграємо. Тому, друзі, мобілізуємо свої сили і три тижні даємо можливість українцям або змінити свій вибір, хто вже зробив його таким чином. Або переконать людей голосовать за Украину, а не голосовать по приколу. Поздравляю всех, слава Украине. Здравствуйте, уважаемые зрители и подписчики. Хотел бы очень коротко сказать в копилку наших блогеров по поводу: все пропало. Ничего не пропало. Движемся своим ходом. Все будет Украина. И думаю, победит даже Порошенко. С небольшим отрывом, но он все-таки победит. Вы посмотрите, как за это ратуют наши запоребриковые друзья. Головой об стенку бьются. И все как один пророчат победу Порошенко. Ну, давайте в этот раз им поверим. Конечно, верить им нельзя, они нам говорили, что у нас выборы, выборы будут сфальсифицированы, прошли свободно. Было там десятка, ну, пару сотен э, мелких нарушений, на которые ни на что не влияли. Два человека даже передрались за право э, запечатлеть на бумаге одно из нарушений, которое нашли. Я первый, я первый его запишу. Такое было. Ну что за делаешь? Это выборы. То, что не упустили немецкого наблюдателя, то, что за паребриковских мы не пустили, но это правильно сделали, это святое. Не здесь шастать. Читали объявление на этот Дыхачы, а низу? же не Это не шастать здесь. Ну, это не я приду. Немецкого наблюдателя не пустили. Андреса Мауэра из Квакенбрюка. Кто же его сюда пустит, если у него у себя на родине в Германии условный срок за подделку выборов? Нахер он нам здесь нужен. Другие все хорошие, пускай приезжают. Это наши пацаны, наши друзья посмотрят все, мы им все покажем. Потом поедут по всему миру, расскажут, как у нас здесь все было хорошо. Пусть приезжают. Россиянцы нам просто не надо. Хотят очень сюда приехать. Да нахрен, россиянцы! Нахрен вы нам здесь тоже. Пошли уходим. У себя там ловите учителей, которые вот такими пачками кидали э, запутлера пут, за вашего в школах. Вот их ловите. Кстати, что-то я не слышал об уголовных делах реализованных. Где сколько учителей посадили за это дело. Ведь интернет был полный свидетельствами, видео свидетельствами, что это было под, что, о подделке выборов президента Путина. Что-то я даже не слышал о сроках. Где кого что посадили? Ну, в комментариях где-то черните, кто где слышал. Я запомню. Ну, ЛДПР, Жириновский, ну это вообще отличился. Пацан классный. Выборы еще не случились, но уже их признавать не надо конечно. Да нахер вы нам нужны с вашим признанием. Усритесь хоть. Это у вас в вражке два придурка меняют друг друга уже 18 лет. И вы как лохи их терпите. Терпилы. Я извиняюсь, что пользуюсь уголовным сленгом. Но для вас он более понятный. Ибо треть уже там побывала. А треть еще готовится. Это мы здесь уже можем у себя внутри страны, хоть до мордобоя, разбираться в наших делах. Кто будет президентом, то кто не будет. Кто потом будет премьер-министром, кто не будет. Не ваше собачье дело. Там у себя за паребликом разбирайтесь. А здесь у них их дело. Уж кого выберем, вот с тем и общайтесь. А украинцам я могу вам сказать, друзья, все будет у нас в порядке, пройдут у нас выборы одни, пройдут у нас выборы другие, и даст Бог, будем мы и заможны, и богаты. Дыхай всем счастливым. Днем. Слава Украине! Витаю вас, украинцы! Дуже классные були. Кроволольні такі вибори. Перший тур дуже класно, дуже задоволений тим, що на другу, на фінішну пряму вийшли порох з цим Зеленським. Це дуже гарний результат, це просто супер. Що можу сказати? Що всі карті вскриті? Все вже всім відомо, хто, як і за кого. Та в нас ще є. Козиря в рукавах. Тож будемо нагибати Дурашку за вашою участю. Так що мої привітання від скаженого митця канал Зловіща ВАТА. Слава Україні! Дякую всім. Здрастуйте, дорогі друзі. Меня зовут Марк, Я Влянін. Мой канал называется Так и да, Киевская хунта. Ну что? Чтобы очень, так не очень, но чтобы не очень, так тоже не очень. Еще летом, осенью, даже вообще шла речь о том, что о, попадет ли вообще Порошенко во второй тур. А за паребриком там уже потирали ручонки. О-хо, он на пятом месте в вопросах. Никогда ему не побывать во втором туре. Пожалуйста, Порошенко во втором туре. А кто с ним в соперниках? Тимошенко? Нет, ура. Зеленский. Не самый плохой вариант. Мы сейчас будем выбирать между более или менее и так себе. Или там между неплохо и терпимо или между вполне и могло быть еще хуже. Обратите внимание, если вы сложите рейтинги бойкой «Вилкула», вам очень сильно поплохеет. Потому что это будет почти один в один с рейтингом Порошенко. Так что очень хорошо, что они разошлись, как море корабли. А то сейчас мы имели вырванные годы. И кричали бы, как хорошо, Будет, если пройдет Зеленский. А так у нас есть еще шанс, что будет не Зеленский, а Порошенко. Зеленский не самый плохой вариант. Но, конечно, Порошенко лучше. Да? То есть, если будет Порошенко, замечательно. Если будет Зеленский, будем надеяться, что будет не самое страшное. Вот и все, что я хочу вам сказать. Держим кулаки. Боримся по-борому. Друзья. Вітаю вас з відбувшимися виборами президента України. Другий тур. Другий тур Порошенко виходить в другий тур, і це насправді найголовніший результат в той навалі тієї пропаганди, яка відбувалася останні декілька місяців. В те, що прорашистські сили у вигляді всяких бойків, шмойків, Тимошенчих. До другого туру не проходять і плачуть горючими сльозами. Відбори відбулися демократично, без фальсифікацій, при великій кількості спостерігачів. Це вже можна констатувати, не дивлячись, що поки нема що офіційних. У нас попереду три тижні важкої роботи. Усі зранку достали. Усі. Бережить я дзиницю ока. та сховайте обратно до шухлядки. Все буде добре з Україною під Божим проведением. І все, що не робиться, коли Прийде час, ми це все зможемо оцінити. Вже в нас декілька разів було все пропало, все погано, але стійкий і розумний український народ робить свій вибір. І той вибір, який він зробив на першому турі, може це не зовсім так і погано, як вам десь. Може так і треба повинно бути. Тому що якщо і в другому турі Порошенко не набере. Достатню кількість голосів, я впевнений, що він піде на парламентські вибори і засади започаткової нормальні засади парламентаризму в Україні. Все буде добре, не хвилюйтеся. І ще в мене для вас дві рекомендації. Перша рекомендація: у вас є час до парламентських виборів. Оформіть, будь ласка, собі от таку штучку та купіть решницю. Микола, привіт тобі. Оформіть, хай у вас лежить, про всяк випадок, буде оце. Це непогана річ. І друга рекомендація, теж непогана, я вважаю. Підписуйтесь на канал Нестор Валя. Воля. Де я вас буду, радий бачити і спілкуватися. Дякую. До зустрічі. Слава Україні! Привіт! Вас вітає міла Він. Нарешті дочекались. Сьогодні 1 квітня. Хоч нам і не дуже весело, але результат є, хоч і не такий, як ми сподівалися усі. Але позитив в тому, що у нас є часу, купа часу, ще все змінити. Рухаємося в тому ж напрямку, фокусуємося на позитиві. Згадайте, невже колись в Україні щось легко давалось? Я не пам'ятаю таких часів. Тому. Я не здивована. Рухаемся в том же напрямку. Работаем за нашу публікою, И все будет хорошо. Украина переможе. Вітаю вас, друзья, подписчики на маленького канал каналы Блок. Нам вместе с вами придется выбирать президент. Это не прикол. Этот человек должен быть достойным человеком. У нас есть один человек. Есть сводничная Украина, есть реальная Украина, есть международную политику, естественно, огромная арена. Человек не должен быть только президент, человек должен быть уважаемый человек, что его уважали как президент, что не смеялись над ним, чтобы... Выбирали его не по приколу. Наша с вами Украина. Это есть европейская Украина. Это есть Украина в НАТО. Мы к этому стремимся. Все хотят в Украине это. У нас нет обратной пути. Украина свободная страна. Мы докажем это, и мы покажем всем. Що ми будемо вибирати президент, не по приколу. Ми будемо вибирати лідер для України, котрого знає, куди вести Україну Європейський НАТО. Слава Україні, вітання, друзі! Чергові вибори завершились для нас та нашої країни не дуже втішно. Але завжди ми будь-які недачі та недоліки могли обсміяти та перемогти. Ну, це черговий такий недолік, який ми обов'язково переможемо. Я вважаю символічною перемогу клоуна в день дурня. Було б дуже недоречно обрати гетьмана в такий день. Не треба передчасно засмучуватись та перейматись. Давайте зберемось думками, силами. Обсміємо теперішню ситуацію та обов'язково переможемо. Україна переможе.